Да, благослови вас Господь. Спасибо вам, что вы всегда с нами. Молодцы. Окей. Now, 4 Царств, 6 глава. С 8 стиха будем читать. Пожалуйста, из зала кто-то поможет мне читать 6 глава с 8 стиха. Царь сирийский пошел войной на израильтян и советовался со слугами своими, говоря: в таком-то и в таком-то месте я расположу свой стан. И посылал человек Божий царю израильскому сказать: берегись проходить сим местом, ибо там сирияне залегли. И посылал царь израильский на то место, о котором говорил ему человек Божий, и предостерегал его, и сберег себя там не раз и не два. И встревожилось сердце царя сирийского по всему случаю, и призвал он рабов своих, и сказал им: скажите мне, кто из наших в сношении с царем израильским? И сказал один из слуг его: никто, господин мой царь, а Елисей, пророк, который у Израиля пересказывает царю израильскому и те слова, которые ты говоришь в спальной комнате твоей. И сказал он: пойдите, узнайте, где он. Я пошлю и возьму его. И донесли ему и сказали: вот он в Дафаиме. И послал туда коней и колесницы и много войска. И пришли ночью и окружили город. Поутру служитель человека Божия встал и вышел. И вот войско вокруг города, и кони, и колесницы, и сказал ему слуга его: увы, господин мой, что нам делать? И сказал он: не бойся, потому что тех, которые с нами, больше, нежели тех, которые с ними. Хорошо, спасибо. Пока до того места. Значит, я попытаюсь перевести эту тему с английского. Одна стратегия дьявола против верующих людей – это дело, чтобы ходили видимо, а не верой. Что-нибудь понятно? Одна стратегия дьявола против нас – это обмануть нас, ходить видимым, а не верой. Вот об этом я сегодня хочу говорить. Если посмотреть 15 стих. Вот смотри, и сказал ему слуга его: увой, господин мой, что нам делать? А почему он это сказал? 15 стих наверху: поутру служитель человека Божия встал и вышел. И вот что там было? Войска вокруг города, и кони, и колесницы. Это то, что было, когда они стали утром. Понимаете, да? Это то, что было, когда они стали утром. И поэтому слуга служителя Божия сказал вот эти слова: увой, господин мой, что нам делать? Одна стратегия дьявола – это заставить нас или обмануть нас ходить видимым, неужели верой. То есть всегда как бы есть два глаза у человека, получается так. Вот это физические глаза, да, которые есть часть 5 органов чувств. Когда я болел, может быть, вы тоже пережили это. Я в некоторые моменты, особенно это чувство как-то обоняния, я потерял. Я не мог, я там однажды вечером, это еще когда болезнь у меня просто началась. И я жарю картошку на кухне для детей. И ничего, нету запаха, ничего. А эти приходят с улицы, говорят: ой, сколько дымов дома, везде дым, понимаете? А меня как бы там все нормально, я там стою, все делаю. Потерял запах, понимаете? И это длило очень, какое-то время, может быть, где-то 2 недели почти, да.
Вот. И, ну, как бы ты ходишь, ты живешь, и ты понимаешь, что чего-то не хватает вообще там в твоей жизни. Вот. Короче, есть этот момент, что у нас 5 органов чувств, и всегда мы делаем, как бы, сатана знает, как мы устроены Богом, как мы устроены вообще в этой жизни, он это знает. Вот. И он всегда искушает нас через эти органы чувств. И вот на этот раз, что там было, то и показал слугу. Это единственное, что слуга Елисея, пророка. Это единственное, что он мог видеть, это видимые войска, что там было. Поэтому это, чтобы вы знали, это одна из его стратегий. Вот. Мне понравилось, что один человек, ну, умный парень, очень. Он это по Америке здесь ходит и читает лекцию людям. И он сказал, однажды он с другом шли куда-то, ну, типа ресторан, и ему там они хотели что-то взять, покушать, купить, покушать. Вот. А там была длинная очередь, как бывает всегда в Макдональдсе. Длинная очередь. И вот этот человек, который говорил, сказал, что он сказал своему другу, ну нам надо стоять, чтобы покупать, ну, кушать, поесть, потому что как бы мы голодные, надо кушать. И он говорит, что там есть вкусное, я вижу, да, лежат там, и надо просто их как-нибудь купить себе и кушать. А этот друг ему говорил, ой, очередь слишком большая. Очередь слишком большая. А это говорит, там есть вкусные, вы видите, там смотрите, там очень вкусно лежат, видите вообще, как они выглядят. А это говорит, ну, я вижу, но очередь слишком большая. Вот. И этот друг говорит, потом он что-то увидел. И это потом начал говорить в своей лекции людям, которые его слушают. Он говорит, в этой жизни есть люди, которые видят, что им нужно. А есть другие, которые видят только то, что препятствует им получить то, что им нужно. Разные вещи? Разные. Есть, которые видят, что им нужно в жизни, и они идут за этим. Потому что это, он сказал, что как это слово, ну, короче, свою волю там использовал, стоял, чтобы они это купили. Оставил свою волю. Свое мнение, свою... И он говорит, что я как-то делал, что мы купили то, что нужно было поесть. Купили. И он говорит, я оставил свою волю, я оставался на свою волю, что нам это надо и надо делать. И поэтому он сейчас учит о том, что есть как бы 2 группы людей. Одна группа понимает, что нужно им в жизни, но они не идут за этим. Почему? Потому что они видят только препятствия на пути. А другая группа видит, что нужно. И видят то, что препятствует, но они идут дальше и берут то, что нужно. Преодолевают препятствия. Поэтому, когда и сатана всегда использует вот эту стратегию останавливать нас от того, что Господь нам дает получить. Это огромная, понимаешь, огромная, я вам скажу, глубокая даже вообще-то тема, то, о чем мы говорим. Не потому что я об этом говорю, но так и есть. Я пока говорю, я вижу, что действительно, потому что насколько через эту стратегию сатана обманывает многих людей. И они знают, что они хотят. Они знают, что нужно для них, но они никогда не идут. Или никогда не верят, чтобы получить. Знаете почему? Потому что они видят другие вещи. И вот то, что они видят, вот эти препятствия, которые они видят, их останавливают. Их останавливают. И эта стратегия дьявола остановить верующих людей получить то, что Господь дает им, то, что Господь обещает, то, что нужно им. Они знают, что Господь обещает. Они знают, что Господь об этом говорит. Они все это знают. Но как это взять? Вот это препятствие.
они замечают больше это препятствие, чем то, что Господь предлагает или дает. И вот на этот раз утром, когда они стали, слуга и пророк, когда они стали, господин его, стали там весь вокруг, войска, кони, колесницы. Поэтому вот это увой. Увой, то есть все, мы пропали. Увы, да? Увы, мы пропали. Да, мы пропали. Увы. Пропали. Все. Я кому-то сегодня, может быть, не всем, но кому-то точно Бог говорит сегодня. То есть ты только видишь только видимо, ты видишь только твои препятствия. И ты говоришь, увы, все, пропащий я, все, увы. Почему? Потому что ты только видишь. Понимаете? Вот это глаза. Только видеть. Я вам всегда вас приглашаю на наш урок по средам. Приходите. Мы там говорим о нашем уме, о нашей голове, как она работает, как она действует. Но послушайте. Всегда, когда твоя голова смотрит на что-то, не зря, что он сказал, увы. Потому что это один из законов, или законов, как это, головой, ума. Один закон нашей головы, это приумножать то, что видит. Если бы я пригласил бы два человека здесь, и я говорю бы, посмотрите друг на друга. Да, попросил бы, посмотрите друг на друга. И сказал бы одному, а что ты видишь? Вот, что ты видишь в этом человеке? Или что, как ты видишь этого человека, который перед тобой стоит? Я тебе скажу, твоя голова начинает работать. Начинает описывать, как, что ты там видишь. Это закон. Голова, вот, это ее работа. Ее работа, понимаете, мыслить. Голова работает с мыслями и чувствами, энергией, да? Вот. Поэтому ты начинаешь смотреть на этого человека. Дальше, то, что ты не замечал раньше, ты начинаешь замечать, начинаешь говорить. Просто потому, что было тебе сказано, скажи, что ты видишь на этом человеке или в этом человеке. И поэтому голова начинает сильно работать. Я пытаюсь объяснить, что происходит, когда ты начинаешь видеть только видимое. Голова очень сильно начинает работать. Иногда, понимаете, даже слишком приумножить даже то, на что ты смотришь. И поэтому вот этот слуга стоит, его голова работает, видит кони, видит колесницы, видит войска, говорит, увы. И там даже вот это воображение работает. Как страшно. Мы пропали. А вот теперь 16 стих. Давайте посмотрим, там два человека. Сейчас второй человек, его господин. И сказал он, что он сказал? Ну, вы сами подумайте, как так может быть? Как может быть? Два человека в одной и той же ситуации. Вы помните, что я вам сказал про этого американца? Два шли в ресторан. Один видит только препятствия. Идем домой, идем обратно. А другой говорит, дорогой, там сладкий, вкусно, а мы голодные, надо взять, кушать, надо поесть. И оставив до, как это слово будет? Оставив до конца, говорит, нам нужно преодолевать эту очередь. И взять то, что нам нужно. Я надеюсь, что ты исполнишь твое жизненное предназначение. Я надеюсь, что препятствие, ты не позволишь препятствиям тебе остановить. Когда я попал в больницу, я об этом очень сильно молился Богу. Я там перечислял то, что я еще не делал. Я говорю, Господь, церковь, там еще не все устроено в моем служении, вот все так еще плавает. Поэтому дай мне еще жить, чтобы я мог привести
все порядок. И второй, Господь, ну ты видишь мою семью. Сколько много маленьких там еще детей, которые нужны мою помощь. И потом еще жена, Господь, ну мы с женой только жили 20 лет, еще немного, Господь. Да. Вот это, я говорю эти вещи, которые, я говорю, Господь, дай мне еще жить, да. Потому что я хочу еще делать то, что... Я надеюсь, что ты исполнишь все твои желания, которые Господь вложил в тебя. И после этого проповеди, я надеюсь, что ты меньше станешь смотреть только на препятствия. Вот то, что лежит тебе на пути. Мы уже сказали, один закон разума – это приумножить, преувеличивать то, на что долго смотрит. Ты смотришь на это, и голова, ее работа больше тебе дать описание. Увы, войска много, кони тоже немало, большая армия, и дальше будет тебе говорить. Это работа физических глаза. А вот там есть второй человек. Тоже в этой же ситуации. А он говорит, и сказал он, не бойся, начинает поднимать дух этого пашего духом, да, слуга. Нет, выпрямись, шевелись, еще есть возможно. Будем жить, все нормально, мы не умрем, все хорошо. Вчера я еще слышал одного человека, и я подумал, ну хорошая проповедь, надо это не будет проповедь, это будет просто лекция. Но пока он говорит о смерти, он врач. Вот, он врач, и он видел два человека, как они умерли. Одна женщина и один мужчина. Как они умерли перед его глазами. И говорит, что после этого он перестал бояться смерти. После этого он перестал бояться смерти. Он говорит, вот эта женщина, умирая, она просто сделала своего там внучка маленького и положила на груди, говорит, я так тебя люблю, давай я тебя обниму до своей смерти. Да? И вот так, в этом состоянии она умерла. То есть она умерла, выражая свою любовь. Okay? И еще мужчина, там тоже, который умер, он говорит, как он тоже умер сладко. И один другой человек говорит о смерти так, что ты умрешь так, как ты жил. Вот как ты жил, так и умрешь. И он даже объяснил, почему эта женщина умерла, выражая свою любовь. Она так жила всегда. И я взял этот стих из Библии, где написано, что побеждает страх смерти. Совершенная любовь. Совершенная любовь, что делает? Изгоняет страх. Изгоняет страх. И это была лекция. Но пока они говорили, я видел этот стих, и я думал, что можно строить проповедь от этого. На самом деле, если ты живешь, потому что мы как сосуд, если ты живешь до твоей смерти, Божья любовь наполняет тебя постоянно. Божье Слово наполняет тебя постоянно. Дальше и кончение твое будет. Ничего страшного не будет. Потому что ты наполнен чем-то другим. И это будет себя проявлять. Даже в такое время. И он это говорит, как ты живешь, так и умрешь. Если все время ты живешь в страхе, все время ты живешь, страх наполняет тебя, ты боишься из-за чего-то, все время так. Он говорит, тем более, когда смерть придет, так и ты будешь себя ведет. Ты будешь бояться. Как живешь, так и умрешь. И это говорит слугу, не бойся. Как будто он не в этой ситуации тоже. Вот это пророк. Конечно, он в этой ситуации тоже. Но он говорит, не бойся. И дальше он продолжает. Потому что, это же интересно, да? Потому что тех, которые с нами, что там? Больше не жили, те, которые с ними. Если это так, почему тогда слуга этого не видит?
Потому что он живет только 5 органами чувств. 5, да? 5 органами чувств. Все. То, что он чувствует, то, что он видит, то, что пахнет и так далее. Все. А вот это другой, это пророк. Он Божий человек, он духовный человек. Но я хочу сказать вот что. Кроме этого, вот это глаза физические, есть еще сердечные глаза. И вот почему чаще всего из-за того, что мы видим, нам трудно видеть ответ или выход. Почему? Потому что то, на что мы смотрим физическими глазами, ты долго смотришь на это, и на этом направлении твоя голова, твой разум будет работать. Поэтому даже если есть выход, даже если есть ответ, ты не увидишь. Потому что твоя голова уже занята, смотря на эту вещь, на это физически. А вот смотри, если Господь тебя спасет от этой ситуации, от этого обстоятельства, у Господа есть много методов, как тебя спасти, между прочим. У него есть много стратегий, как тебя вывести из этой ситуации. И одна, если стратегии, то одна из них, это тебе дать мысли в сердце, как решить этот вопрос. Но, каким образом Господь тебе даст, или даже если Господь тебе дает эту мысль, как решить данный вопрос, ты его все равно не услышишь. Знаешь почему? Потому что твоя голова уже занята, смотря на это обстоятельство. Особенно, когда ты начинаешь уже говорить об этом много. Все время ты об этом говоришь. Даже если Господь дает мысль тебе, ответ, решение этого вопроса, ты его не услышишь. Потому что разум так работает. То, на что у тебя внимание, то и увеличивается. Внимание человека – это как включить свет в темном месте. Вот если комната темная, и ты пришел включить свет, что там будет? Свет. Эта темнота пропадет. Когда твой разум много на какой-то ситуации, это значит, ты включаешь внимание, ты включаешь свет. И поэтому все, твоя внутренность, все, что связано с тобой, все в этом направлении. А потом, вы поймите, что мысли, это не просто слова в голове или картины в голове. Мысли потом дает тебе чувства, эмоции. Вот поэтому ты начинаешь чувствовать плохо о себе. Это не зря, что мы изучаем про голову по средам. Начни думать о сексе и посмотри, что начинает происходить с твоим телом. Начни думать о еде и посмотри, что начинается делаться у тебя в желудке. Начни думать о чем-то. Мысли это не просто что-то тебе проходит в голове. Это и плюс чувство или эмоция, чтобы ты мог действовать. Вот поэтому, если ты будешь смотреть только на твои обстоятельства, только на это плохое, дорогой мой, ты увидишь, что с твоим сон пропадает у тебя, желание кушать пропадает у тебя, еще много чего начинает происходить с тобой, с твоим телом. Хотя это просто мысли у тебя в голове о том, что у тебя проблема есть. Но почему у тебя пропадает аппетит? Почему у тебя пропадает сон? А потому что это тебе кажется, что у тебя только мысль о твоей проблеме, но на самом деле нет. У тебя мысль и плюс энергия, которая влияет на твой сосуд. Вот почему многие даже болеют, и потом очень трудно им лечиться. Потому что это болезнь нелечимая, говорят. Из-за чего? Из-за того, что эта болезнь была вырабатывана через переживание, через депрессию, через негативные мысли. А вот попробуй найти лекарство на это болезнь. Ты не найдешь, потому что это было создано в голове, в теле. Два человека ситуации, а вот это второй человек, он мог видеть глазами сердца.
глазами сердца. Как это бывает в ресторане, да? Один говорит, это надо пробовать, обязательно. Что бы ни было, надо преодолевать. А другой говорит, ну, идем домой. То есть слишком, короче. И вот, к сожалению, даже это маленький очень останавливают и останавливало многих людей в этой жизни осуществлять то, что они сами знали, что нужно будет делать. Они никогда не делали. Потому что, ой, не все, я... Даже пускай даже от Господа будет сказано им делать. Но они не делают и не будут делать. Потому что они всегда смотрят на то, что препятствует. На то, что на пути. А вот это смотрит на это дело глазами духовными. Да, я вижу это обстоятельства. Но которые с нами еще больше, чем которые с ними. Еще больше те, которые с ним. Мое второе пожелание, это что Бог помог нам. Не только видеть, что у нас проблемы. Что есть на пути обстоятельства, которые мешают нам взять то, что мы должны брать. Что Господь помог нам преодолевать. Что Бог нам помог увидеть за обстоятельствами еще. Увидеть за обстоятельством. Я вам сказал, как я вышел к тому, чтобы я начал изучать про разум человека и сейчас об этом говорю. Как я пришел к этому? Когда я был в больнице, я вам сказал. Один раз у меня когда спокойно, я такой, жив Господь, аллилуйя, слава Господу. Другой раз температура поднимается, и я меряю температуру, вроде бы недавно было 36 там, да, и так, ой, жив Господь, да. Потом меряешь 37, да, и еще с плюсами там. Ты говоришь, ой, ну, есть Бог или нет? Вообще у меня, я жив буду или я умру. Вот я так был там в этом больнице. То так. А я, вот смотри, это где-то 2 месяца назад. Вот я, который там, не зря, что я сейчас просто начал изучать голову. Я благодарю Бога. Потому что даже когда я дергался там, Господь уже видел, что я в этом зале проповедую. А я это видел, конечно, нет. Я только видел, ой, температура большая, нет аппетита, и Господь, может, я умру, но Господь, ты же видел, сколько детей. Ты же видел, Господь, что служение еще не состоялось, да? И то, а потом Господь дает такой сладкий сон. А ты спишь, как ребенок, так хорошо. А потом ночью ты встаешь. Я болею. Я болею. Нету никого здесь, я один. И состояние, вроде бы, когда ты лег спать, состояние как-то нормально было, а когда ты стала, что-то не то. И вот так и эта голова вверх-вниз, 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 вверх-вниз. Все время. А Господь все равно, я вам сказал, что бы мы ни говорили о Боге, что бы мы ни провозглашали о Боге, Господь не меняется. Он всегда такой же. Он не дергает, он не прыгает туда-сюда. Он такой же. Поэтому говоришь сколько хочешь о Боге, все равно прыгай будет идти. Почему? Это ты имеешь голову, которая не обновленная. Надо ее обновить. И будет перестать дергать много. А это вот это пророк говорит, не бойся. Как это? Столько же эти воска там, столько эти колесницы, они все там. А он говорит, не бойся. Смотри, дай Бог, чтобы мы пришли в это состояние. Вообще. Ты смотришь на это обстоятельство, которое перед тобой стоит. Ты на него смотришь, но ты не даешь этому обстоятельству руководить твоим воображением. Дальше думать, как тебе скоро будет плохо, как скоро ты умрешь, как скоро тебе вообще ничего не будет. Ты начинаешь
скатиться во все это неправильные вещи. Не дай Бог, чтобы такое было. Ты смотришь на эти обстоятельства, а потом ты должен уметь видеть глазами сердца. Не бойся. Есть же еще Господь. Есть же еще имя Иисуса. Есть же еще молитва. Есть же еще, духовная жизнь. То есть, много других вещей есть. Но мы всегда забываем, что есть еще другие вещи. Мы только видим то, что стоит перед нами. Мы только видим это препятствие. Ну а как это вкусное, которое там еще за этими препятствиями? Не бойся те, которые с нами больше. Нет, как это? Не бойся, потому что тех, которые с нами, да, больше, нежели те, которые с ними. Он так ему говорил. А теперь следующий стих открываем. Давай дальше следующий стих. Если видишь, что он делал? Вот, видишь? Поэтому ты смотри на твои обстоятельства, и там ты сидишь и позволяешь твоему воображению работать. Некоторые мы такие, да? Начинают думать про твоего партнера, про твоего мужа, про твоей жене. Начинают видеть только минусы. И ты сидишь. Сколько ты будешь смотреть на эти минусы, столько они будут преувеличиваться, сколько они будут приумножаться. Это, я повторяю, голова так работает. Раз ты даешь такое задание ей, она так и будет себя вести. А вот это видел все это обстоятельства, но молился, Елисей молился и говорил: Господи, открой ему что? Глаза. Ну как можно так молиться, открой ему глаза? Но если его глаза закрыты, как он мог сказать, что там войска, там колесницы, там армия? Как он мог говорить, если его глаза закрыты? Конечно, Елисей не имеет в виду это физические глаза. Духовные глаза должны открываться. То есть, ты смотришь на обстоятельства, но ты даешь твое сердце Богу, чтобы ты мог слышать слово от Бога. Что делать с этим обстоятельством? Это то, о чем он молился. Господь, открой ему глаза. Ты смотришь на обстоятельства, но ты говоришь: Господь, дай мне ответ. Дай мне, как тут поступать. Дай мне, как тут себя вести. Знаешь, что одна работа, за которую я делаю сейчас, что я занимаюсь сейчас, я подумал однажды, чтобы у меня легче было, наверное, это позже скажу. Он молится, открой ему, имеется в виду, духовные глаза. И когда духовные глаза откроются, ты уже будешь видеть не только твои обстоятельства, ты будешь тоже видеть, как обходить, как преодолевать, как решить этот вопрос. Между прочим, на самом деле, то, что нам нужно, это не обстоятельства. То, что нам нужно, это ответ на это обстоятельство. Но тогда почему мы укрепляемся на размышление об этой ситуации? Если то, что мы хотим, это ответ, это выход. Так зачем тогда заниматься самым делом, которое стоит перед тобой? Надо заниматься ответом. Ладно, я теперь вам скажу. То, что я хотел сказать. Недавно я подумал, чтобы мне было легче жить даже с своей женой, мне нужно изучать природу женщин. И я это делаю сейчас. Смотри, и потом я увидел, что, если я пойму природу женщины, мне не будет только легче с ней жить. Но если любой женщине, с которой я общаюсь и так далее. Потому что однажды я молюсь Богу, и Господь мне говорит, дает мысли. А если ты хочешь знать Бога, если ты хочешь найти Бога, где ты его найдешь? Если ты хочешь найти Бога, где ты его найдешь? Если ты хочешь знать Бога, как ты будешь его знать? В чем ты будешь его знать? А я лежу и думаю, если я хочу знать Бога, в чем я его познаю или узнаю? Если я хочу найти его, где я его найду? И думаю,
А потом у меня приходит другая мысль. Ты его найдешь в истине. В истине. Истина о Боге. Поэтому, если ты хочешь найти Бога, изучай истины о Боге. Что говорится о Боге? Это значит, если ты хочешь найти Бога, надо любить истину. Ага. А если ты хочешь знать природу женщины? А если ты хочешь знать природу мужчины? Изучай истины о мужчине. Тебе не надо подойти вообще к нему, начинать, как сказать, ну, как это слово? Короче, ему мешать. Ну, давай я тебе... Не надо, тебе вообще не надо. Тебе просто нужно знать, что Бог говорит о природе мужчин. Будешь знать все, ты уже знаешь про мужчин. Если ты хочешь знать о Боге, просто тебе надо изучать о природе Бога. Боже, что Библия говорит о его природе, о его характере. И ты будешь его знать. Поэтому, я повторяю, нам не интересует наша проблема, которая стоит. Нам интересует ее ответ. Выход. Так, поэтому меньше смотри на это. Вы знаете, что это пророк сказал? Пророк говорил, Господь, открой ему глаза, чтобы он видел, что выход. Мы скоро закончим читать, вы увидите. Открой ему глаза, чтобы он мог видеть выход. То, что я вам говорю, это в моей книге. Одна книга, которую я пишу. Сегодня утром я взял компьютер, продолжаю писать, и я увидел это. Я говорю, вау, надо об этом сегодня говорить. Смотри, говорит, Господи, открой ему глаза. Потом, что он увидел? Ага, глаза не сердце. Нужно ответ на твои проблемы. Окей? Чтобы он увидел, а потом говорит, и открыл Господь глаза слуги. Что там дальше? И он что? Увидел. И вот вся гора наполнена конями и колесницами и огненными кругом Елисей. Следующий стих. Все. Да, дай это стих обратно, 17. Как вы думаете? Давайте будем искренни друг с другом. Да. По-братски. Как вы думаете? После того, как глаза этому слуге открылись, а вы понимаете, что это речь не идет о его глаза на голове, на лицо, да? Вы же понимаете, потому что он же видел проблему. Вы же понимаете, что речь идет о его сердечных глазах, что видит ответ. Хорошо. После того, как он увидел, как вы думаете, какой... в Библии не написано, но я думаю, что вы можете сказать свое мнение. Как вы думаете, что с его чувством, что с ним вообще мог бы происходить после того, как он увидел ответ на эту ситуацию? Что вы думаете произойдет? Радость пришла. Удивление. Спасибо, радость. И что может быть еще? Мир, да. А проблема еще есть? Да. Вот видишь? Приходите по средам. Вот эта голова, это самое проблематичное. Понимаешь, духовно мы спасены. Понимаешь, сегодня будет ты прыгать, не прыгать, раз ты веришь в Бога, ты спасен. Вопрос уже в другом. Вопрос уже стоит в другом. Ты же не отрицаешь Бога. Ты же не оставляешь Бога. Хотя ты неспокойный, но Господь все равно так и любит тебя. Но если ты хочешь быть спокойным, значит тебе надо познавать самого себя. Почему ты себя так видел в Боге? Понимаешь, после такого проблема не изменилась, проблема такая же, но слуга другой. Этот слуга изменился. Он изменился, потому что он начал видеть ответ. Потому что Елисей молился. Да.
Он начал видеть ответ. Господь открыл. Поэтому, дорогие мои, Через молитву. Через молитву. наша проблема это не сама ситуация. Через молитву. Понимаешь? Наша проблема это не сама ситуация. Нам не интересует наша ситуация. Нас интересует, как ее решить. И поэтому мы перестаем на нее смотреть много. Мы смотрим на того, который дает ответ. Мы смотрим на того, который дает ответ. Мы смотрим, здесь этому слугу дал ответ Господь. Аминь. А почему Господь дал? Потому что был ходатай. Аминь. Этот человек сам стоял бы, вот то, как мы делаем, стоял бы и только переживал. Увы. Да? А слава Богу за духовный человек, который был там, говорит, ну-ка, давай я помолюсь за тебя, да? Господь, открой ему глаза. Знаешь, так что нам нужно сегодня? Нам нужно, понимаешь, я сегодня, когда я писал эту, вот это, знаешь, что я увидел? Проблема на земле, особенно с верующими, она не закончится. Знаешь что? Господь, когда проблема закончится, твой рост прекратится, духовный рост. Поэтому проблемы в нашей жизни, они как ступеньки для следующего роста. День, когда все проблемы закончатся, все, также и духовный рост заканчивается. У Свияж есть одна книга, человеческий проект, он написал эту книгу, и там он нарисовал дерево. И на ветви дерева, разные ветви дерева этого, люди, там на самом верху, это самое проблематичное. И когда же идет вниз к земле, там какое-то спокойствие идет уже. Да, там бился вообще на самом верху. И там дальше, там пил, там гулянка, все это на каждой ветви. А потом, где корень дерева, да, потому что там сок, там жизнь, там дерево питается. Там некоторые уже сидят там и просто пил это сок. Я не знаю, как он дошел до этого. Вообще, как духовный человек. Они сидят в этом корень. И знаешь, что он написал? Хотя он тоже не верующий. Они сидят с Творцом и просто наслаждаются жизнью. Понимаете? А вот это, но это, они тоже оттуда начались. Прошлой неделе, когда после собрали, сколько мы собрали? 50 рублей. И Валентина всегда на меня беспокоится обо мне. Ну, пастор, а как это? Может, я тебе все дам? Я говорю, нет. Она мне дала 15 рублей. Она говорит, а как будет жить эта неделя? Я говорю, Господь даст. Но мы же прожили эту неделю. Понимаешь, мы должны расти. Наш рост это не, как сказать, упирая на свой собственный разум, упирая на Господа, потом глаза у тебя открываются, я имею в виду духовные глаза. Господь спас меня этой неделе, Господь спас меня из этой больницы. Поэтому, конечно, мы прыгать будем, но должно прийти какое-то время, когда это прыгание уменьшается у тебя. Скажите аминь. Когда уменьшается у тебя. Уменьшается у тебя. А даже на бензин больше потратил, как каждый раз, оттуда сюда всегда не меньше 20 рублей. Сюда и обратно. И я даже приезжал и среду, и пятницу, и сегодня тоже на собрание. Господь позаботится. Я не знаю, как это. Вот всегда скажи вот так перед твоими обстоятельствами. Я не знаю, каким образом будет ответ. Я не знаю, откуда что будет взять. Я не знаю, что, но Господь, я знаю, что ты есть. И жди подсказки от Него. Давай скажем аминь.
Потому что тебе на самом деле не интересует это проблема, которая стоит. Тебя интересует ее решение. И поэтому, Господь, я не знаю, как ты это будешь делать, что ты будешь это делать, каким образом ты мне поможешь, но я знаю, что ты есть. И ты даст, понимаешь, либо он даст тебе мысли, либо он даст тебе, окей, либо он даст тебе мысли, либо он даст кому-то другого человека, который поможет тебе, или еще что-то. У него есть много этих методов, как тебе помочь. Когда я закончу, мы будем славить Господа. Лена, начни искать хорошую песню. Прославляющий Господа. Сердце славит Бога. А мы привыкли. Запомните, наш разум живет по законам. Есть там один закон приумножать, умножать. Она как земля. Посеешь одно семя в землю, будет расти дать тебе много плодов. Хотя ты бросишь только одно семечко. Даже и тут. Твой разум – это земля. Ты там посеешь одну мысль, начинаешь смотреть на это дальше. Когда ты смотришь на это такое же, что ты поливаешь водой. Понимаешь? Потому что всякий раз, особенно когда ты начинаешь об этом говорить, это ты поливаешь. И разум еще больше, и еще западает. Я правильно говорю? Еще глубже у тебя подсознание. Укореняется там. А потом ты ходишь плохо. Нам нужно поэтому два глаза. Да? Почему я сказал два? Два зрения, да. Нам нужно два зрения. Почему я сказал это? Одно зрение видит проблему, другое зрение видит что? Выход. Ну, здесь так и было. Одно зрение проблема вокруг, а другое зрение еще выход, как Бог вокруг там. Как Бог помогает там. Аминь. О, я сам рад. Просто понимаешь, я понимаю, что я служитель Божий, я пастор, и Бог ставит пастора, чтобы поднимать дух людей, да? И поэтому ты же не будешь это делать теоретически, поэтому Бог тебя тренирует. Вот, как это вирус пришел, многие пасторы попались. Вы должны знать, очень много пасторы болели. Понимаете, некоторые вообще еле-еле и спаслись. Но никто из них не умер, но спаслись. Понимаете? Потому что потом все будут говорить людям правду. Не выдумки. И там, да, подожди, я подумаю, что Господь хочет сказать. Я думаю, нет, ты так не будешь. Ты будешь говорить правду. Потому что ты знаешь, что точно, если не Господь, ты остался бы там. Хорошо. Давайте последнее место. Как это? Римлянам 4 глава. Римлянам 4. Меня не интересует, что церковь еще мало силы, мало финансов, мало людей. Меня интересует, что там под низу, что Господь может делать. И знаешь, вы помните, мы читали Ефесянам недавно, который может делать несравненное больше. Меня недавно Господь показал, говорит, вот всегда по конец молитвы провозглашайте это, чтобы вы поняли, что то, о чем вы там спросите и мыслите, я могу делать больше всего этого. Поэтому мы начали провозглашать. Нам интересует не проблемы, а выход. Выход. Поэтому меньше смотри на проблемы. Слава Иисусу. Слава Иисусу. Аллилуйя.
Я, знаешь, я езжу на этой машине, она нормально уже, надо уже другая. Я не уже, и всегда мне просто плохо, это раньше было. А тебе я говорю, знаешь, почему тебе плохо? Потому что тебе физическое зрение очень хорошо работает. А пока оно у тебя хорошо работает, ты будешь всегда дергаться. Нужен Елисей. Нужно Елисей, правда, чтобы помолиться за твое зрение. Зрение нужно хорошее. Читаем к Римлянам, 17 стих. Нет, 4 глава к Римлянам. Какой стих? 17. Тоже 17. И как написано, вообще здесь очень интересно. Вы увидите, очень много интересных вещей здесь. Я сегодня читаю это, я говорю, ой. На самом деле, ой. Смотрите, как написано, я поставил тебя отцом многих народов, пред Богом, которому он поверил, животворящим мертвых и называющим несуществующие как существующие. Дальше, пожалуйста, 18. Смотрите, это Авраам. Он сверх надежды поверил с надеждой, через что сделался отцом многих народов. Мы потом вернемся. Есть что вам показать тут. По сказанному, так многочисленно будет семя твое. Следующий стих. Вот. Смотрите. Из-за 18 стиха, который мы читали. А кто помнит, что там написано? Сверх надежды. Нет. 18 стих. Что там было? Нет. Что там Бог ему говорил? Я семя твое. Отцом многих народов. Что он будет отцом многих народов, да? Поставь 18 стих, пожалуйста, еще. Сверх надежды поверил с надеждой. Да. Ну это наверху, да, молодец, вы сказали. Но я имею в виду, что вот, по сказанному, что меня интересовало, что Бог ему сказал. Бог сказал ему, что многочисленно будет, что семя его. Что будет много у него. Но, если бы это другой товарищ, он сказал бы, идем домой. Там вообще препятствие. Давай я вам покажу. Теперь 19 стих. 19? Следующий, да, 19. Это что было? 18, да? Да. Вот смотри. И, потому что это продолжение с того стиха, который мы читали. И не изнемогшие, веры он не помышлял. Он правильно сказал, делал. Вот потом мы изучаем голову. Потому что начинаем мысли, начинаем увеличиваться. То, на что ты смотришь, то, на чем ты размышляешь. Да? Начинает увеличиваться у тебя. Он не помышлял, что тело его, смотри, что тело его почти 100-летнего, 100 лет. По-другому, увы. Ему это не надо. Ему нужно было, чтобы исполнилось, что Бог сказал. Вот то, что ему надо было. А то, что ему 100 лет. Смотри дальше. Уже отметвила и утроба, это жена, Сарина, в омертвении. Вот это другой товарищ сказал бы своему другу, ну, видишь, сколько препятствий. Идем домой. А это стоит, нет. Почему нет? Ну, там Господь сказал. Господь сказал, идем домой. Домой. Нет. Ну, там большая очередь. Нет. Там вкуснятин там есть. Много. Надо взять. Господь сказал. Да. Хорошо. Понимаете, здесь у них все смертный. Утроба отмерзила. Он сам тоже никакой. Все, понимаете, все вышло из строя. Но он об этом не думал. Он не начал думать. Он верил.
Вот молодец. Она сказала, он верит. А теперь посмотри, где он начал. Смотри, открой 18 стих. Вот там. Он сверх надежды, что делал? Потому что ему не интересует проблему. Ему интересует, что сказал Господь. Что сказал Господь. Нам нужно слово от Бога. И за этим нужно держаться. А не за то, что есть. Сейчас особенно многие говорят, даже им трудно еще даже сказать, каким будет наш мир после вот этого вируса. Некоторые еще размышляют, чем этот мир станет после того, что происходит. Пока еще трудно людям понять. Потому что люди еще болеют, умирают много. Мы даже не знаем, может завтра вообще все закончится. Но завтра, может, Иисус придет. Еще что-то. Короче, он свет надежды, поверь с надеждой через... Смотри, я вам сказал, я вам покажу некоторые вещи. Через что там написано. Видишь слово? Что там написано? Видишь? То есть он изменился. Он стал. То есть сделался, это значит, раньше он не был таким. Аминь. Сделался. А ты знаешь, что через веру ты можешь измениться внутри? А ты знаешь, что через твое упование на Господа, твое мышление может измениться? Ты можешь сделаться? Бро. Знаешь, этому дьяволу, я знаю, где его место, я не буду показать физически. Но Господь ему давно приготовил место ему, и он знает. Но Господь хочет, чтобы мы сделались спокойными в нем, сделали верующими в нем. Мы смотрим на это обстоятельство, но мы тоже умеем видеть, что за этим обстоятельством есть вкуснятины, которые от Бога. Господь, что нам нужно? Открой мои глаза, открой наши глаза, открой наши духовные глаза, открой мои духовные глаза. Кто-то может смотреть на нашу церковь и говорить, там мало сил, ничего там нету. Вот, Господь, откроем наши глаза, чтобы увидеть, что через эту церковь ты можешь делать несравненно больше. Аминь. Аллилуйя. Слава Иисусу. По сказанному, он сделался отцом. Он стал отцом. Он стал, понимаешь, он стал победителем в этой борьбе. Он стал отцом в этой борьбе. Он стал первым, кто начал верить в Бога. А вы понимаете, что до этого он ходил глазами физическими? Поэтому Агар родила Ишмаэля. И поэтому я написал, что одна тактика дьявола, заставить нас или обмануть нас ходить физическими глазами. И ты все время это ходишь, и поэтому все время тебе плохо. Потому что ты ходишь только этими глазами. А нужно, чтобы, знаешь, как это называется? Как у меня вот это чувство запаха, обоняния. Как только пропал, так и тоже особо желание кушать. Я кушаю и не понимаю. Понимаю, когда еще запах есть, то ты кушаешь, это еще лучше. Больше аппетита, желание кушать. А если ты кушаешь и не понимаешь. Понимаешь? Если Господь возьмет вот это, как это называется, вот это чувство, видит. Если он забрал тебя сейчас, ты перестанешь замечать проблемы. А вы понимаете, что именно это видение, это, которое видит, если Господь говорит, ну-ка, давай я посмотрю на неделю. Ты ничего не видишь. Все. Так и спокойно на душе. Короче, я заканчиваю. Нам нужно два зрения. И больше всего должно работать духовное зрение. Аминь. Больше духовное. Вот в пятницу, когда мы молились, я сказал, я им сказал,
что это не монология, что мы только говорим Богу здесь. Мы молимся, откройте сердце, чтобы слышать, что Господь говорит обратно. И так и получилось. Оля может что-то сказать там, могла. Еще сестра могла что-то сказать. Потому что тебе не надо только жить по этим глазам, что ты только видишь. Надо тоже и слышать, что Бог говорит тебе в духе. Это духовные глаза. Даже если тебе кажется, что то, что Господь говорит тебе в духе, это меньше твои проблемы, все равно верь в то, что Бог тебе говорит. Потому что то, что в духе тебе будет расти и преодолевать этого гиганта. Когда Бог захотел убить этого Голиафа, он использовал маленького Давида. Поэтому ты говоришь, что-то мысли, которые Господь дал. Это ничего не сделать с этой ситуацией. Это ложь, это неправда. Потому что если бы это была правда, много из нас в этом зале, нас не было бы сегодня здесь. Давайте вспомните, от чего много Господь тебе спас, и ты здесь сегодня. От чего Он забирал тебе, и ты сегодня сидишь. Поэтому и с этим тоже Господь справится. Аминь. Вот еще одну вещь, и мы точно помолимся, которую я заметил, пока я пишу эту книгу. Но это другая. Я там чуть-чуть 5 минут об этом говорил. Вот эти, и обязательно я это скажу сейчас, это тоже проблема головой. Они идут из Египта. Между прочим, это из-за их молитвы Бог послал Моисея их спасти. Вы помните, что они были в рабстве? И они там начали кричать. И Господь услышал, и послал им Моисея спасти их. Окей, Моисей ведет их через, конечно, пустыню. Вот тогда начинает говорить, что за лидер такой, что за брат такой, что за пастор такой. Непонятно, как он тут. Да. Моисей ведет их через пустыню. А потом они пришли к морю. И за ними фараон с армией. И они между двумя проблемами большими. Понимаете? Не маленькими проблемами. Большими. Море, как идти дальше. А назад нельзя. И что они начали делать? Они начали роптать. Они начали кричать. Но оказалось, что там тоже и был ответ на эту ситуацию. И Господь дал ответ. Кому? Моисею. Почему? Потому что Моисей обратился к нему. Господь ему дал ответ, и они пошли дальше. А потом они пришли к одному месту, где нет воды. Нет, вода была горькая. И они опять начали кричать, почему мы не умирали в Египте? Почему ты нас привез сюда? Вода нельзя пить. И Моисей делал так, что вода стала сладкой. И они пили. А потом они шли дальше, и не было мяса, чеснок, лук. Знаешь, и они опять начали кричать, почему ты нас привел сюда в пустыню это? Чтобы мы тут умерли. Лучше было бы оставаться в Египте. Знаешь, я пишу эти вещи. Да, пишу. Знаешь, что я начал видеть? Я начал видеть людей, которые до сих пор не растет у себя мышление. Которые до сих пор голова не обновляется. Они жили, знаешь, в чем они жили? Они жили только в памяти и обстоятельствах, которые есть. Всегда, когда есть обстоятельства, сразу память начинает работать. Когда обстоятельства, сразу память начинает работать. Вот так они жили. А там были два человека. Халев и Иисус Навин. Халев и Иисус Навин. Они, пока они все были вместе, эти два как-то начали позволять разуму обновляться. Они тоже были в Египте, но когда они видели, как Бог открыл море, когда они видели, как Бог дал из сладкую воду, когда они видели еще что-то, они сказали, что мы можем взять эту землю. Есть люди, которые всегда живут только в памяти. Они живут между памятью и обстоятельством.
всегда так. А в голове там очень много отделений, там не только память, там есть воображение. Можно видеть дальше. Можно видеть дальше. Можно видеть, что Бог говорит, что Бог... Знаете, когда Он их призвал, знаете, чему Он говорил? Он говорит их воображению. Знаете, как Он говорил? Он говорит, что я веду вас туда, где что? Молоко и мед. Это вот так надо смотреть. А вот есть другая группа, которая говорит, да, я вижу, но очень большая. Но я это вижу, но пустыня на пути. А этот парень говорит, я выстоял и сделал то, что мне надо было. Иисус Навин и Халев, они стояли, а эти все умерли в пустыне. И они вошли в это обетованную землю. Мы будем молиться Богу. Поможет нам Господь. Я просто верю и вижу, что Господь из нас хочет строить гиганты себе внутри. Люди, которые лишний раз, другой раз увидят глазами этими, но и начинают что они делают? Они пытаются увидеть тоже другими глазами, которые внутри. Поэтому они начинают, как беременная женщина. Мне нужна беременность. Я хочу видеть, я хочу беременный ответом себе внутри. Не только то, что я вижу сейчас. То, что я вижу сейчас, нужно преодолевать. А у Господа есть много методов и стратегий, как помочь тебе одолевать это. В Иисусе Христе. Давайте молимся. Аллилуйя. О, Господь, мы благодарим Тебя, Иисус.